Я думаю, что это незаконно. Я сейчас совершаю преступление. Окончательно похищаю твое сердце на глазах у всего человечества, у всей Вселенной. Мечта моя. Представь, я под тобой, под мечтой. А ты sit down on top of me и слышишь вот это. Самая сильная любовь в истории человечества прямо в облаках. Наша встреча с тобой, ты так хотела быть счастливой вечно. Ты доверяешь мне свое сердечко, мое сердечко бьется в твоих руках. Наша история начинается на небесах. Я люблю тебя больше жизни. Так получилось, моя богиня, королева. Ты мне снилась, мой ангел. Белая голубка прилетела из холодной России, снежная королева Бурдж-Халифа Эмираты, восточная сказка, я люблю тебя по-русски и по-арабски, нашей истории позавидуют Маргарита и мастером на седьмом небе, и ты так счастлива, мечта всей моей жизни, ты моя нирвана, я хочу, чтобы Марс назвали Анна, просто следуй за своей мечтой, мелодию сердца пой, не бойся, я с тобой, ты просто следуй за своей мечтой, мелодию сердца пой, не бойся, я с тобой. Твои глаза разумнее океана Соляриса, я утонул в них. Мне это нравится, твои ресницы порхают, как крылья бабочки, просто обними меня. И помолчи, ты манила меня раем и говорила, не сдавайся, мы вернулись откуда? Никто не возвращался. Пятое измерение, шестое чувство, наша любовь, как новый вид искусства. Так не бывает даже в голливудском фильме, но это реальность, мы это прожили. Реальность плавится, подстраиваясь под тебя, ты так хотела быть самой счастливой всегда. Наши души были вместе, тысячи жизней, мы снова встретились, такова воля Всевышнего. Творец улыбается, плачут небеса, сверкают молнии, громко гремит гроза. Просто следуй за своей мечтой, мелодию сердца пой, не бойся, я с тобой, ты просто следуй за своей мечтой, мелодию сердца пой, не бойся, я с тобой. Такое ощущение, что если я опубликую это видео, то меня арестуют, посадят в тюрьму пожизненно за похищение твоего сердца. Но, блин, ты ведь тоже похитил мое сердце. Так что ты тоже окажешься в тюрьме вместе со мной. В тюрьме на облаках. Что, помечтать уже нельзя? Мечты сбываются, когда в них сильно верят. Все, пока.